Мам, улитка тут, яйна. Где улитка? Вот она. Где? Вот. Она. Вот. Улитка? Да, маленький. Да. Подай подальше, чтобы не затоптать. Одна затопталась. Папа, одна затопталась. Вот, видишь? Вот, Где? вот. Ага. Ну что, как дела? Хорошо. Да, вот как шоколадка. Вкусно? Вкусная. Я оставил на потом другие. Да блин, уже последнюю съест. Прикольно. Да блин, ну ты бы хотя бы ее же развернул, ты уже с фантиком не фигаришь. Жарко здесь, да? Солнышко. Там мостик, видели? Хочешь, пойдем посмотрим? Пойдем. Слышишь, сейчас солнышко а потом его не. Я паук по ноге ползет по левой сзади. Че, пойдем посмотрим мостик, хочешь? Ладно. Пап, вот это там. А? Такая погода в Крыму, на улице вообще жарко. Градусов, наверное, где-то 26-25 точно есть. На Лиман приехали. Озеро. Большой довольно, он туда идет. Сейчас еще покажу. И вон туда проходит аж. Там вон под мост дальше уходит. Вот такие вот коттеджики. Стоят, люди живут, а за городом, за Евпаторией. Мы будем сейчас рыбу ловить вот здесь. Сюда пойдем. Да, на природе хорошо. Рыбаков много. Хотя вторник. Видите, чего с ними у них строят, с чего? С ракушника. Такой ракушняк из земли добывают. Все в основном постройки в Крыму с такого ракушника.
так, с таких вот карьеров добывают. У них в основном не земля, а это щебенка, ракушняк. Ну, древнее море. Ну и здесь где-то, может, километра полтора, там вот за этими домами, вот там море. Ну да, здесь земельку взять, можно было бы дом построить. Старости рвануть сюда. Здесь, конечно, прикольно. Море. Рядом водоем, люди живут. Два аккорда. Тот купе американский, этот японский. 8. Две Хонды. Ладно, потом еще поснимаю, он проснется сейчас.